Второй раз за два месяца попадаю в ДТП. Притом попадаю в ДТП уже не по своей воле или я там виноват в чем-то. Нет. Первый раз ехал девушка, влетела в боковую дверь. Второй, второй раз стоял на месте. Мужчина заехал в вампир. Вот. И я хочу рассказать вам, как в Чехии работают страховые компании. Первую страховку мне выплатили, но первую страховку не выплатили, потому что девушка работала тоже в страховой компании, в другой, и она предоставила автоцивилку, нарисовала, что она не права, там подписала, расписала полностью все, отдала. Второй случай у меня автоцивилки у чудака не было, получается, и я отфоткал его документы, взял его номер телефона, полностью все но когда я пришел в страховую мне сказали что нужен его номер страхового полюса потому что без этого как бы нагласить нельзя теперь что звоню этому чудаку буду узнавать его номер страхового полюса так как он не сообщил страховую о дтп ну и дальше расскажу вам, чем это закончилось. Сейчас покажу, как выглядит место, куда он меня догнал. Вот бампер этот. И вот здесь вот есть лопнул. Короче, бампер лопнул. Видно, паутинка пошла, поцарапана. Поэтому Думаю, что страховая насчитает, но единственное, что нужно взять у него номер страхового полиса, и тогда э, как бы все решится. Напишите в комментариях, может у вас что было и как вы вышли с этого, ну, с, с этой ситуации или как вы выходили, потому что бывают случаи, что возможно и не выплачивают, ну я не знаю, если разъехались без европротокола.